Приветствую на своем канале. В этом видеообзоре вы узнаете много полезного для себя прямо сейчас. Очень интересный факт появился в стратегии международных рынков, в котором учитывается, что деньги переходят из золота в биткоины в связи с октябрьским событием, и прогнозируется, что эта мода сохранится в среднесрочной и долгосрочной перспективе. Напрашивается достаточно простой вывод, который заключается в том, что покупатели впоследствии понимают, что биткоин – это продвинутая судьба, сохраняющая ценность по сравнению с золотом и переходящая из одного в другое. Первичные золотые ETF теряют финансы – это реально. Золотые акции SPDR и Shares Gold Trust имели видимый отток в размере более 4 миллиардов долларов в течение последнего месяца. Но Grayscale Bitcoin Trust, который торгуется под символом GBTCE, получил приток более 1 миллиарда. Отток золотых фондов не является чем-то особенным. Более того, совершенно новые шаги были предприняты после феноменально удачных нескольких месяцев, потому что в начале 2020 года в GLD наблюдался приток более 25 миллиардов долларов, что стало самым значительным 12-месячным притоком за последние десятилетия. Даже с учетом последних оттоков капитала это были очень хорошие 12 месяцев для золотых финансов. Золотая ставка ответила, обеспечив рост производительности в 35% с начала января его пикового показателя в августе. Здесь можно увидеть легкую перебалансировку, поскольку покупатель фиксирует прибыль для реинвестирования в другое место. Загрузите в него альтернативу настроя избегать опасности, поскольку трейдер увидит гораздо меньше необходимости в инвестициях в безопасную гавань, учитывая эффективные новости в акциях и возможность устойчивого роста в последующие 12 месяцев. Теперь не говоря уже о самоуверенности в том, что Федеральная резервная система сейчас сделает рынки удовлетворенными, и здесь появится вполне возможно сдвиг в сторону от золота. Это не означает, что организации заменяют свои позиции биткоинами. Но следует понимать, что организация на этом фоне становится заинтересованными, и на рынке криптовалютах становится все больше и больше. Эти организации не являются единоличными и наиболее эффективными драйверами притока биткоинов. Частные инвесторы, возможно, стоят за некоторым оттоком золотых TFS, а некоторые, вероятно, перейдут на BTC. Как показывает статистика, 2/3 клиентов принимают решение о займе биткоинов на золото в качестве инвестиций. Из-за этого любые новые сбережения, появляющиеся на рынке, могут быть почти на 70% более вероятными, если будут установлены биткоины, чем золото. Все это заставляет молодых людей с большей вероятностью вкладывать деньги в устойчивые к инфляции вещи, но с меньшей вероятностью вкладывать деньги в золото. С одной стороны, розничным инвесторам очень сложно поддерживать золото. Разумеется, они могут покупать акции в золотом ETF, но это имеет в виду более централизованное управление и институциональную уязвимость. С другой стороны, в обстановке ослабленных взглядов на доверие в рамках существующей ситуации, самостоятельное хранение биткоинов гораздо менее сложное решение, чем самостоятельное хранение золота. Таким образом, у нас, вероятно, будет большой новый спрос на биткоины в качестве портфельных инвестиций, поступающих от более молодых розничных трейдеров, в то время как профессиональные покупатели также обращают на это внимание. Многие опытные покупатели могут интересоваться инвестициями в биткоин именно из-за нарратива о потенциальном буме. Разных людей, ищущих биткоин, достаточно, чтобы заставить их захотеть биткоин. И в отличие от золота, рост спроса на биткоин не влияет на его предложение, что еще больше подпитывает интерес к нему. Это не означает, что вложения в золото закончились. Функция золота как средство сбережения прочно укоренилась в знаниях об инвестициях, и даже дальновидные непредубежденные инвесторы и советники предлагают, чтобы биткоин дополнял цену металл, а не заменял его. И здесь, в этом видеообзоре, я высказываю свое личное мнение. Делайте выводы, подпишитесь и не пропускайте новые видеотемы.